Я Башкирова Людмила Степановна, с Донецкой области, дружковка. Заболевание желудочно-кишечного тракта. Там все есть. И, я язвенная болезнь 12 кишки, и хронический холецистит, панкреатит, и гепатит. И самое больное место у меня это хронический калит. Вот. Как вы от этого вылечились, эм, лечилась, конечно, постоянно в больнице, но это мало результатов приносило. А потом в прошлом году, в 2009 году, мне попала кассета, то есть знакомые мне дали диск. Я посмотрела этот диск, заинтересовалась и написала, ну, то есть позвонила сюда, заказала себе один курс лечения. Пропила этот курс лечения. Как раз ну, зима, весна, конец зимы, с февраля по мая я пропила этот курс лечения. Мне полегчало. Мне, я, у меня появился аппетит, у меня утихли немножко боли больше. Даже нормализовалась температура, потому что она у меня всегда была пониженная, когда у меня обострение сильное. Вот. Неплохо я себя чувствовала. А сейчас вот к осени опять у меня пошло обострение, но я думаю, что просто я мало, наверное, еще это же самое. Надо еще, наверное, курс проходить, и не один. Вот. Так что я надеюсь, что я еще закажу несколько курсов и вылечу свое заболевание.